Мне 24. А мне 31. Да. Так. Вот у меня все друзья 30+. Поэтому, И нормально, да? поскольку, как вы поняли, я сам не люблю сложные вещи. Да. Вот. Поэтому и для меня было именно вызовом показывать людям данные так, чтобы они не особо заморачивались, но при этом понимали суть. И при этом было смотреть приятно на это все. Наша задача была изначально вдохновлять тем, что вот есть такие-то люди, такие-то девушки, играющие на барабанах, например, и как бы стоит чем-то заняться. И мне кажется, это вот такой постоянный... В общем, наши видео мотивируют людей заняться творчеством. Мы хотим, чтобы это мотивировало Найти людей для себя заниматься хобби. чем-то. Мы видим в СМИ, возможно, одни и те же лица немного, одни и те же модели, блогеры и так далее. Это не есть плохо, конечно, но нам кажется, что есть люди, которые остались по несправедливости в тени и о которых стоит рассказать. Привет! Академия трех медведей представляет очередной эпизод о таджикских журналистах «Новые медиа». У нас в гостях те, кто уже популярен и готов делиться своим опытом, и те, кто зажегся совсем недавно, но уже толкнул эту сферу вперед. Подкаст создан при поддержке представительства Института по освещению войны и мира в Центральной Азии в рамках проекта «Развитие новых медиа и цифровой журналистики». Меня зовут Зибота Джибаева и мои гости, мои коллеги. Сегодня у нас в гостях создатели проекта «Грейн» Тахмина Хакимова и Фарук Сафарзаде. Проекту всего 4 месяца, но он уже довольно узнаваемый. И вы такие вот для нас медиапанки, нетрадиционные медийщики. Легко ли заходить в медиа с новыми форматами, вот с такими, как у вас? Пока да. Вроде зашли нормально. Нет ни конкурентов, есть только те, кому нравится, кто лайкает, комментирует, шерит. Ну да, такой некий андеграундные СМИ, что ли. Хотя мы не были направлены как на, работать как СМИ, а больше просто для некий творческий тандем, который преследует цели повышения стилей фотографии и видеографии. Вообще аудитория у нас избалованная, нет, как думаете? Очень избалована. Мне кажется, аудитория сейчас избалована везде, то есть во всем мире, потому что потребление видеоконтента просто возросло за последние несколько лет, и люди, то есть уже если раньше мы просто включали телевизор и смотрели то, что нам вещают оттуда, то сейчас у нас есть право выбора, мы уже не посмотрим там передачу, которую нам насильно дадут, мы будем выбирать, либо же гуглить в Ютубе, в Ютубе искать то, что нам нравится, и, соответственно, когда ты даешь потребителю какой-то контент, если ему не нравится, он просто пролистнет это. Это так сейчас происходит, потому что видео очень много, контента много, и у потребителей появилось право выбирать. Право, конечно, не всегда было, но сейчас они вот стали как раз-таки избалованными, да. И чем вы берете, на ваш взгляд, вашу избалованность? Мне кажется, какой-то свежей идеей, поскольку, Тахмина сказала о избалованности именно в плане контента, наверное, различного, именно и зарубежного, и так далее, но я бы не сказал, что на отечественном, медиа есть что-то, много довольно-таки такого контента, и, мы стараемся делать что-то оригинальное, что-то новое, что-то в то же время короткое, лаконичное, поскольку наши ролики занимают примерно 2 минуты, там нету ни текста, ни слов, то есть все доносится именно какой-то атмосферой, музыкой, харизматичностью героев и, может быть, иногда такой простенькой, но при этом теплой задумкой сюжета. Вот, как раз-таки нету слов. Да. И когда мы первый раз смотрели, я, например, наслаждалась просто красивыми кадрами, красивой девушкой, потому что я начала прям с рыженькой с балериной, да, балериной смотреть. Всем походу. Да, она зашла прям. А у медведей, моих коллег, такая вот, они, когда мы обсуждали, мы все обсуждаем, и они говорят, что-то нету сюжета, да, то есть он какой-то получился незавершенный, то есть это был красивый ролик без определенного сценария. Да. Так, почему так? Почему такое двоякое впечатление? Обычно мы вообще, когда начинали, не делали ставку на сюжет, поскольку мы больше делали ставку именно на передачу атмосферы и деятельности героев. А впоследствии мы получали такие комментарии о том, что не хватает немножко смысла, сюжета, поэтому мы решили вплетать в какой-то момент сторителлинг, немножко какие-то свои задумки осуществлять, но если говорить именно о балерине, то мы бы хотели именно показать, наверное, скорее контраст между зарубежной девушкой и восточным колоритом, поэтому мы
В этом случае мы, наверное, не стали вплетать именно прям такой какой-то слишком глубокий сюжет. У нас некоторые ролики получаются, то есть мы экспериментируем. Один ролик у нас может быть просто под музыку с красивыми кадрами, как это было с Сурхшоной, которая якобы что-то искала и бегала по эстакаде. Это девушка на эстакаде, да. Да. Которая... А как у нас называлась она? Search. Да. Поиск. Да. Вот. Там тоже не было сюжета, просто красивые кадры. А что-то, например, с баристой, например, которая была недавно буквально от Латте. Либо доком тем же. Да, либо вот с доком прям этот четкий сюжет прорисовывается, то есть приходит к нему пациентка, там случайно роняет игрушку, маленький ребенок, и он такой герой, то есть он и доктор, и байкер, хватает эту игрушку и на своем байке бежит, мчится. А это придуманный сюжет был? Это частично, возможно, придуманный. На самом деле девочка действительно ходила к нему на лечение. И когда я услышал об этой истории, была такая задумка, чтобы, опять-таки, контраст такого взрослого, очень высокого человека, доктора, и маленькой девочки. Да. И как-то нужно было бы связать, то есть не так, чтобы просто вот она пришла к нему лечиться, и при этом еще отразить его вторую жизнь, то есть именно байкерскую. Поэтому завязался такой сюжет. То есть мы не считаем, в принципе, что мы прям настолько все у нас выдумано. То есть мы больше были всегда о реалистичности. Поэтому, к примеру, во-первых, эта история на самом деле частично произошла. То есть девочка и док были знакомы. И даже с баристой, вот той историей, там тоже есть на самом деле отсылки к жизни, поскольку они на самом деле познакомились в кофейне. А потом оказались вместе на радио. На радио нет, но... Нет? Да. Они встречаются, да, то есть это пара, а он работает на радио, и да, соответственно, она там иногда бывает, то есть поддержать его, или, она следит за его деятельностью. И Валерия действительно, кстати, девушка его ищет работу, так что мы, в принципе... 50 на 50, да, то есть что-то художественного добавили, какого-то вымысла, но большинство мы стараемся я прям, когда досматривала, ждала прям его голос, мне хотелось хотя бы «Здравствуйте, я такой-то», вот не хватило, да, чуть-чуть. У меня было желание поставить его голос, когда музыка приглушенная, и вот он вот прибавляет, получается, и я думаю, вот сюда поставить, или потом мне было так лень, и вот то же самое лень, то есть она поборола меня, и получается вот это вот, то изюминки, наверное, не хватило. Но мы потом делимся бэкстейджами, да, поэтому там есть моменты, где он разговаривает, либо же у нас перед анонсом, то есть перед премьерой есть обычно обращение героя, тоже записывается, поэтому, может быть, вы упустили. Обычно мы в сторисах это даем. В Инстаграме и плюс в Фейсбуке, да. Может быть, это упускается. Сторисы вообще не слежу. Вот, как-то, не знаю, там где-то мелькнула, может быть, нажала. А так, если не мелькнула, я вообще никогда не нажимаю специально. У меня раньше, наоборот, было, я никогда не заходила в сторис, не смотрела, а сейчас я просто в основном... Да, сейчас, мне кажется, больше, кстати, сторис... я не могу. Но это в Инстаграме, наверное, удобнее. Друзей, и что мне там сторисы выкладывают практически все я. Поэтому, смотрите... Однажды мне когда задумывали проект вообще Your TG, мне задали вопрос, почему его нельзя сделать в рамках того медиа, где я уже работала. Да? Но я решила, что лучше самостоятельно, я хочу больше свободы. Почему у вас тоже не в рамках основной работы? Вот такое творчество? Или есть какие-то, может, определенные рамки? Или же тебе хотелось попробовать себя несколько иначе? В рамках работы это вообще не вписывается и не позволяет, получается, сам регламент работы. И Фарух тоже еще в другой сфере работает. Да, поскольку не все герои могут, наверное, показаться в традиционном СМИ, потому что у них есть свои некоторые привычки при работе и так далее. И мы не можем, например, показывать их, наверное, да, вот в таком формате. Да. Я задумалась. Так, это немножко другое, наверное. Это отличается от того, что мы делаем на своих постоянных работах. И переходить полностью на это тоже, наверное, пока что... То есть немного рано в плане... Рано, да, возможно. Только 4 месяца, поэтому... Это больше для нас, то есть мы вот на работе с утра до вечера, а вечером мы расслабляемся, занимаясь вот этой работой. То есть мы можем сидеть даже до 12 ночи, снимать какие-то кадры, приходить и с удовольствием монтировать и смотреть на наш продукт, который мы подготовили вдвоем, плюс наш герой. И это вот совместная работа по выходным или вечерами, которая приносит удовольствие и, наверное, как хобби больше. То есть если перейти сюда как на полноценную работу, то, скорее всего, ты быстро опять угаснешь и начнешь искать что-то новое на стороне. Да, коммерческие, да, и так далее. Да.
Супер же, да, когда работа приносит удовольствие. Но мы не говорим, что это как бы прям мы не возьмем эту идею за основу, возможно, в будущем, но пока, мне кажется, немножко рано. В плане 4 месяца это не совсем такой показатель хороший, но, конечно, мы думаем о дальнейших действиях и посмотрим, что будет дальше. Какие охваты уже сейчас? Буквально Мы недавно смотрели. Да. В общем, в Инстаграме у нас 1600 с лишним подписчиков, в Фейсбуке еще мало, там 700 сколько-то лайков, фолловеров, как тот, кто лайкнул нашу страницу, да. Самые такие топ-3 видео, то есть, в общем, у нас 40 тысяч с чем-то просмотров по всем IGTV. IGTV, да, именно Инстаграме. Да. 11 героев, одно видео просто с чем у нас было? Искандеркуль просто? Да, там просто видео, там фотосет. Просто фотосет. Да, получается 11 героев, 40 тысяч просмотров и 1600 подписчиков в Инстаграме. Ну, супер, за 4 месяца, это очень хорошо. В принципе, может быть, не так много, мы просто не ставим на платку, как бы нам... Вы считаем... не продвигаете совсем платку. Да, мы потому не что у нас ставим. музыка, то есть мы не имеем авторских прав на эту музыку, а та музыка, которая предоставляется бесплатно, мы это все прекрасно знаем, то, мы что так жертвуем нельзя. платкой, да, ради хорошей музыки, получается. Ну и, в принципе... Она не очень хорошая, получается. Да, мы ценим тех, кто вот на нас выходит, находит сами тоже, и как бы давать это вот на всю катушку именно на рекламу, ну, не знаю, как бы мы сейчас ценим ту аудиторию, которая у нас есть, мне кажется, у нас очень такая творческие люди там собрались, в принципе, в Инстаграме и так далее, и особо нету гневных комментариев, а давать это на полную платку, ну, тоже немножко рискованно. Вот. Мне кажется, свои люди всегда найдут нас. Мне тоже кажется, что вот это вот как раз та аудитория, которая приходит сама, она самая лояльная. Да. Это фактически друзья. Угу. И мы тоже так, у нас не так много за год, например, около 4000, да, тех, кто лайкнул страницу, но вот прям они друзья, потому что мы уже задружились, они могут нас, конечно, и поругать, покритиковать, но тем не менее делать это все прям очень так по-дружески. Да. Ну, типа там, ребят, у вас там опечатка, ну вы чё там? Типа никто не ругает, да, просто говорит, когда там пишешь «спасибо, мы исправили», они там еще и поддерживают. Это прям очень круто. И плюс формат, когда каждую неделю, либо через каждые 2 недели мы записываем нового героя, в принципе, приносит его подписчиков так и так, поэтому, ну, как бы, некая реклама. Немножко заметили, что одна история приносит где-то 100 новых подписчиков, да, примерно плюс-минус. Поэтому... Ну, супер. А почему горизонтальные кадры? Сейчас вы же в основном в соцсетях, и точнее, вы только в соцсетях. А соцсети любят квадрат, вертикаль, а у вас вот прям такое традиционное горизонтальное. Да, дело в направлении фотографии, потому что мы занимаемся именно cinematic фотографией, то есть кинематографическая фотография, а там есть определенные масштабы, то есть пропорции. 16:9. Да, то есть когда вы смотрите фильмы, вы смотрите всегда горизонтальный формат, вот, поэтому мы придерживаемся именно его, то есть изначально вдохновением послужила кинематографическая фотография, поэтому мы отходили от нее при создании проекта, вот, поэтому у нас в основном идет именно горизонталь. Но для постеров, для каких-то сторисов мы, конечно, добавляем вертикалку, вот, но именно чтобы создать эффект киношности, нужно делать горизонталку. И отсюда темные кадры? В том числе, да, поскольку, ну, кино много синих больше, и много таких тонов. Неоновых, да, таких. Да. Чтобы придавать какой-то такой эффект, как будто стоп-кадр из какого-то фильма. Мы за светом стараемся очень так следить. Да, цвет внимательно. У нас очень акцентируется. Один из важных элементов наших видео – это работа со светом, скорее всего. То есть в обычной журналистике, получается, когда мы идем на репортаж, мы просто снимаем, то есть мы особо не задумываемся о том, как выглядит, насколько хорошо выглядит картинка. Оператору главное снять там определенное количество кадров, получить интервью и пойти быстро монтировать. А здесь мы прям... заморачиваемся, над эстетикой кадра больше, тут нужно побольше, вот давай синего. То есть у нас даже были такие моменты, когда мы находили обычный свет в каком-то офисе, нам он не нравился. У Матеуша была такая тема. Мы выключили свет в его кабинете полностью, было слишком темно. Включили какой-то свет, он слишком желтый, и мы придумали приклеить туда стикер розовый. На лампы такие мы добавили стикеров разноцветных, и получился такой неоновый свет, такой киберпанковский, потом на кадрах в его вышел. стиле как раз-таки, да. Да, то есть мы стараемся как бы выходить из ситуации именно какими-то лайфхаками, что-то придумываем прямо на месте. Да. Поскольку у нас одна камера, одна лампа, мы просто смотрим, что из этого всего можно сделать.
То есть мы приходим к скульптору, смотрим там, что у него там есть какая-то оранжевая подсветка, мы включаем уже свою на синий и добавляет, дает такой контраст холодного и теплого, то есть классика оранжевый плюс синий Недавно, цвет. Чтобы снять кадр, мы просто поставили камеру на мою маску и Да, двигали и двигали маску, её. потому что нет рельсов, и да. То есть все снимается на одну камеру. И как раз таки этот вопрос у меня был следующий. Да. Я слышала, что одна камера, и какие кадры же нужно переснимать какие-то. Ну, приходится включать смекалку, когда такие минимальные эти условия. Да. Вот. Но, и в принципе, иногда нам везет именно с освещением, то есть там в каких-то у Вики тату-мастера тоже хороший свет был сам по себе, мы там по минимуму даже включались. Цветокоррекцию практически тоже не делали. Да. Да. Ну, я вот, например, таки вот знаю сейчас, не знаю, это секрет, не секрет, рассказать о том, что, например, веб-сериал «Ишк пуль душамба» снимается тоже на одну камеру, и они кадры просто из-за того, что с разных углов же они показывают, да, там они переигрывают по несколько раз. Ну да, так обычно и делается. Да, и у вас так же? У нас мало таких моментов, когда нужно переиграть. Да, бывает, но это всего лишь получается, таких кадров может быть 2-3 всего лишь. А так мы, то есть, да, по-моему, да, у нас нет такого, что сразу. Мы переходим на другую позицию. И продолжает действие, да. то есть свой герой, он не переигрывает, редко бывает. Но вот с Азизой у нас новое видео скоро выйдет, да, там нам приходилось, чтобы она повторяла свои движения, и мы снимали с другого ракурса. Плюс там зеркала стояли. Ой, ужас, я еще в желтый. Там 2 зеркала, получается, и нас видно все время, и нам приходится такой выбирать ракурс, чтобы и нас не видно было, и плюс зацепить вот хороший кадр. Да. Мы снимали в полной темноте, горели только свечки, и видно было ее, и, получается, зеркала стояли под углом, и если ты встанешь в середину, в центр, то то есть, получается, твое изображение появляется в 3, как это, не в 3 зеркалах, а 2 зеркала, но 3 тахмины, грубо говоря. А мне приходилось как-то увиливать от Поскольку этого всего. Тахмина еще одела желтую худи, и она там мелькала. В этой темноте я просто, да, желтую худи такой в зеркале выбрала ходит. тот же день, чтобы одеть желтые худи. Да. А Азиза с новой эры, да? Нет, Азиза Игамова, да. тренер по йоге, сертифицированный. Да. И там тоже зеркала Это вот есть. наш очередной герой. Ага, классно. Да. Какое будущее у проекта? Вот если вдруг закончатся герои, такие вот яркие, вот для меня все равно, да, я же говорю, каждый раз примеряешь под себя там одежку, там, что вот я, например, не уникально, потому что у меня нету какого-то такого уникального, красивого, да, хобби. Как есть, например, у того же доктора, он там байкер. Да. Или это, например, мы целый день перед компьютером сидим, только набираем, а там кто-то творит что-то руками. Ну, может быть, стоит с вами просто поговорить, и, может быть, мы найдем какие-то ваши секретные хобби, которые, возможно, для вас стали обычными, а для нас они может быть, уникальный материал для того, чтобы отразить. Поэтому я всегда считал, что, в принципе, по многим нашим людям из нашей страны можно преподнести какую-то историю про него. Но если в случае закончится прямо... Ну вот такое же тоже может быть случиться. Может быть, возможно, мы будем просто чуть реже снимать в плане героев, и подход к поиску будет немножко такой более щепетильный, но в целом, мне кажется, от того, что мы уже вот это вот все начали, в принципе, будет молодежь подтягиваться, осваивать какие-то новые направления, и наша задача была изначально вдохновлять тем, что вот есть такие-то люди, такие-то девушки, играющие на барабанах, например, и как бы стоит чем-то заняться. И мне кажется, это вот такой постоянный... В общем, наши видео мотивируют людей заняться творчеством. Мы хотим, чтобы это мотивировало найти людей для себя заниматься хобби. чем-то. Вот. Мы до подкаста говорили о том, что вы как бы преподносите, да, медиа новых героев. Да. Берите, рассказывайте о них. Я видела только про балерину, да? Да. Материалы, да. Еще про Матеуша делали. Про Матеуша еще сделали, да. тоже в газете, по-моему. Да, но и у нас готовится еще и на тату-мастера. Да, мы сняли с ней интервью, потому что она тоже интересна, в принципе, личность. Но это будем мы сами делать, так, чтобы мы кому-то вот... Да. Кому-то, да, кто-то еще вот вдохновившись вашим видео, пошел и рассказал об этом человеке. Наверное, не сразу. То есть должно пройти время, чтобы не было такого, типа, здесь вышло, и я сразу беру, делаю из этого материал. Хотя бы берут на заметку, да, уже как бы мы рады. Я там в план вписала. Да, чтобы незаметно было. Позже чуть-чуть, а тоже получится, что чудо по следам. Да.
Такое есть точно. По следам Грейн, кстати, мы говорили такое. Ну, это же прикольно. Ну, да, изначально была задача также, что мы видим в СМИ, возможно, одни и те же лица немного, одни и те же модели, блогеры и так далее. Это не есть плохо, конечно, но нам кажется, что есть люди, которые остались по несправедливости в тени и о которых стоит рассказать. И неужели как бы, ну, краса именно всей нашей нации, как бы вот только одни и те же деятели модной индустрии и так далее. Прям в точку, потому да, что поэтому мы хотели бы Йор показать других тоже людей. в этом заключается. Ага. То есть мы стараемся, если вы заметили, у нас мы очень мало используем тех героев, которые были уже где-то, да? Да. То есть на медиарынке, мы повторяемся, потому что у нас не так много в принципе. Например, для «Пан или пропал» мы стараемся вытаскивать тех, кого не было. Или же, например, для своих историй, которые мы пишем, мы стараемся искать людей, которые вот прям... Ну вот мы тоже, да, ищем именно такие неграненые алмазы. Вот, но, конечно, бывают среди наших тоже, то есть история с Матеушем, например, который довольно-таки популярен, мы понимали, что он известен, но в то же время мы показали его с другой его стороны, именно музыкальной, поскольку все его знали как Вайнера и брейкдансера, наверное. Да. А он сочинял музыку, и эта сторона его более даже такая... Еще, когда я снимала это такая. видео, я прям чувствовала, что он за старый Душанбе. Я не знаю, насколько это хорошо прочувствовалось в самом видео, но когда я снимала, когда монтировала, то есть я, наверное, уже сама понимала, что он больше любит старый Душанбе, чем вот эти новостройки, на фоне которых он поет. Просто я думала, что в песне поются слова «Дильнест», а оказывается по-другому. «Дильнек», да. Я в итоге немножко напутала, поэтому у меня другой смысл был в этом видео, но все поймали другой вайб. Да, мы тоже, когда общаемся с героями, мы понимаем, что вот, возможно, даже неосознанно они все очень любят страну пребывания, в смысле, вот то, где они родились, и делают именно своим примером, своей деятельностью, именно вносят вклад какой-то. Вот, то есть у нас нету разговора прям такого о патриотизме, но когда мы спрашиваем, типа, почему ты это делаешь, как бы, зачем это, как бы, это же может не оцениться или что-то. Он говорит, почему ты не уедешь отсюда, да, мы типа, постоянно задаем вопросы. И люди говорят, что я не могу как бы по-другому, и я бы занимался этим, как бы, даже если бы вот все было бы по-другому, я бы шел по этому пути. Сколько нужно для того, чтобы, например, раскрыть героя? Вот, например, там история, да, когда пишется. Чтобы написать хорошую историю, с ним нужно прожить, пару дней. То есть ты вот прям досконально его копаешь, потому что это же не все так, не в час он раскрывается. Вам до съемок. Вот я слышала, о том, что вы, например, на съемку уходит 2 рабочих вечера, да, например. Да. Бывает и меньше там, даже иногда. Да, и еще там где-то сутки на то, чтобы все это обработать. А раскрыть его? Мы особо то есть мы не встречаемся с героями до съемок, особенно я, потому что по большей части Фарух их знает чаще, да, в принципе, чем я. Мы как-то уже ощущаем их заранее в плане, по Инстаграму. о чем они, может быть, по общению, по Инстаграму, по отзывам людей, и как-то, наверное, есть какая-то чуйка на героев в плане, как их показать, как их какие моменты их отразить. Предварительный ресерч делаете, то есть вы... Не встречаясь с героем, да, самим. Да, можно сказать, что какой-то есть ресерч, да. Мы просто определяем, как бы, насколько человек именно настоящий, такой трушный, да, то есть насколько он любит свое дело, то есть делает ли он это ради хайпа, либо же именно он вкладывает в это дело свою душу и как бы... Интуитивно все-таки. Да, очень много интуитивности в этом всем, и как бы я не знаю, насколько мы показываем именно 100% сущность человека, но вроде бы не было такого, да, по-моему, до этого, что там сказали, что он не такой. Люди, конечно, говорили, то есть то, что там, например, одного из героев мы недопоказали, либо же, наоборот, перепоказали, то есть он не такой в жизни, лучше бы вам нужно было выбрать, например, другого героя, который больше подходит на эту роль. Но, да, бывают, конечно, ошибки, мы не можем предугадать, какой герой есть на самом деле, получается, то есть мы сами тоже видим конечный результат, когда он есть, и с этим уже ничего не сделаешь, ты его или выкладываешь, и признаешь, что вот так получилось. Не дотянули, да, например, либо же идем дальше просто и да. Ну, всегда идем дальше. Ну да, в любом случае. Но при этом вы выкладываете. Да, но мы стараемся на съемках всегда говорить, что вот не надо позировать, потому что это вообще как бы синематика, и там не предусмотрено там какое-то позирование, либо нереалистичные действия, которых ты обычно не делаешь. Поэтому мы стараемся максимум их просить вести себя так, как они ведут себя в обычной жизни.
Вот, и это и дает вот эту вот трушность именно к их истинным характерам. Что такое трушность? Ну, трушность это настоящий или как? Английское слово, интегрированное в русский язык. Действительность. Реалистичность, действительность, да, сори. Не хотели бы вы попробовать поснимать, хотя у вас Искандерпуль был уже, да? Например, такие же красивые видео о самом Таджикистане для иностранных туристов? Да, хотелось бы, потому что я вот уже Фаруху говорила, что тема интересная и тема лайкабельная, или как правильно сказать. Люди наши любят такие видео, где там гранаты, такие персики, озеро, реки. Материал с Элоиз, мы так и думали, что, скорее всего, это будет более направлено на продвижение, может быть, страны даже, поскольку мы понимали, что захватываем такие локации, плюс иностранная девушка, любящая как бы наш город. Это очень такая интересная тема, кажется, и многие потом отметили, что вроде, как бы, вот нужно именно в туристическом аспекте именно так показывать, наверное, возможно, город, локации. Я просто смотрю ролики, которые делают в Узбекистане. Они же они просто прекрасные. Они шикарные, я просто прям... А почему у нас... Я даже просто сравнила ролики, которые для Евроньюз, да, туристические делали Узбекистан и Таджикистан, такой прям... Просто у них это спонсируется все комитетом по туризму. Я не знаю, насколько наш комитет по туризму сможет спонсировать ролик, чтобы там позвали каскадера. Помнишь ролик, где по Бухаре как будто бы он... Трейсер, по-моему, Трейсер, да. То есть это как будто бы Аладдин, да? Он вроде Аладдин и по... Паркурчик такой, он скакал через... Да, в образе Аладдина, который по крышам Бухары, то есть скачет с одной локации в другую, и это так красиво было, то есть вот эта вся архитектура, закат, костюм, сам человек, и как съемка была сделана, это прям на высшем уровне. Я захотела сразу туда поехать, да, поэтому думаю, у нас было бы тоже круто, если были такие ролики, я не знаю просто почему пока... не вкладывают в это. И у нас проект не был, в принципе, направлен только на людей. Мы изначально говорили о том, что мы будем показывать локации, места. Вот, то есть мы можем просто, например, снимать также и какие-то места, как мы делали это с Искандеркулем и так далее. То есть есть идеи по местам, достопримечательностям и так далее. Наверное, не достопримечательностям, а каким-то вот улицам, наверное, старым, где мы любили ходить, например, в детстве с родителями. То есть те, которые еще не затронуты, наверное. Можно красивые кадры поймать. Да, и потом это была бы хорошая история. Да. Скорее всего, этого скоро не будет совсем уже, поэтому сохранить это было бы круто. Да. Сейчас очень популярны стали веб-сериалы. Здесь они, в принципе, тоже. Но в Казахстане вот они прям набирают, да, такие. Вот последние... У нас Искандар смотрит все эти веб-сериалы. Соответственно, вопрос готовил он. Да. Но вот он говорит, что в казахстанский сериал «Шекер» это вот он как раз-таки тоже снят в таком темных, да, там ночные съемки, неоновые цвета и так далее. Да, и не хотелось ли попробовать потом продолжить, может быть, с кем-то из героев там сделать какой-то веб-сериал небольшой? Прям сериал? Скорее всего, может быть, короткометражку, наверное. Коротыши они там, в принципе, да. Сериал, про фильмы мы, конечно, думали делать какой-нибудь короткий фильм. Но вот пока что по времени никак у нас не получается. То есть я работаю, Фарух работает, а хочется что-то, то есть сделать больше, чем 2 минуты. И чтобы там были голоса, которых так не хватает иногда, да. Просто нужно как-то нам собраться, может быть, к весне хотя бы. Отпуск взять? А у меня сейчас отпуск идет, который я болею. Очень жаль. Но привязываться, да, к сериалам, как бы, не знаю, насколько нам будет интерес в плане, сейчас у нас вот каждый герой — это новая тема, новое направление, а, сериал — это, получается, людей одного направления по несколько раз снимать, как бы мы немножко, пока. Не то, что, интереснее, мне кажется, знакомиться с новыми людьми, новыми направлениями, пробовать новые стили и так далее. Вот, А какие сейчас вообще тренды среди молодежи? Вы, в принципе, молодой довольно-таки. И по возрасту молодой медиа. Что там у молодежи, Тахмина? Что там у молодежи? Я дружу с людьми 30+. Тахмина ТикТок хотя бы смотрит, поэтому я не знаю, что там происходит в трендах. Даже не знаю, что на это ответить. Ваш основной зритель не молодой?
Нет, у наверное, нас нашего возраста молодежь. все. Нет, ну есть моложе, есть и чуть старше. А У нас вашего нет. возраста это как? Вот я сейчас просто плохо ориентируюсь. Мне 24. А мне недавно, 31. да. Так. Вот у меня все друзья 30+. Поэтому она вот... И нормально, да? То есть есть и твоего возраста, есть и постарше. Я не буду говорить, сколько мне. Есть и старше 30, но младше 30 у меня мало кто. То есть 28 и выше в основном все. Я не могу, я не знаю почему, то есть либо же мое окружение выросло уже, либо же я просто не могу найти общий язык даже с людьми, кто младше на меня, те, кто младше меня на год хотя бы. Мне сразу кажется, что они слишком молоды, чтобы понять всю боль этой жизни. Так, Да. хорошо. А что тогда в тренде у возрастной категории, как ваша? Там В тренде 30, да, получается? В тренде 30 даже. чего? В тренде... В тренде в медиа, в новых каких-то, я не знаю, новых форматах. Вот сейчас у нас, например, как ваш. Да все Вот ТикТок, наверное, что смотрят. хотят? Что хочет аудитория вот именно такого возраста? Как? Коротко и интересно, наверное. Да, коротко, это прям, мне кажется, по моей теме, потому что я, например, не могу сам смотреть ролики, которые больше 4 минут. Мне там бывает, Ахмина скидывает какие-то ссылки, и я там вижу, сначала длительность вижу, да, посмотрел, да? длительность больше Так 5 всё. минут, я такой, типа, все пропускаю, на другую тему А сам переключаюсь. скидывает мне сериалы. Тахмина, смотри, я должна Одно еще дело подсесть. сериалы, фильмы, да, то есть я даже не знаю, как люди вот смотрят подкаст, в плане большое уважение тем, кто будет вот это все слушать по 20 минут, да, по-моему. Ну, 20-30 минут, да. Вот, поэтому мне более близок именно короткий, лаконичный ролик, 2 минуты, без слов, без титров, где нужно читать, где все доносится именно вот таким быстрым визуальной сменой. Возможно, это мои, как бы, именно Это прихоти. дизайнерские, это Да. морочки, да. Мне же нравится, наверное, просто чтобы у меня вырубался мозг. То есть я просто смотрю, мне нравится, и все, и ничего не понимаю, Смотрю что ТикТок происходит. для этого, да. Для этого я захожу в ТикТок и просто начинаю листать, там час убиваю. Мне нравится то, какие креативные люди в ТикТоке есть. Там есть, конечно, трэш, но и в этом трэше можно найти что-то интересное. То есть по тем же самым фотографиям есть там креативные идеи, например, как сфотографировать что-то обыденное в нереально новом виде. Например, там одна девушка, она делает коммерческие ролики на любой предмет. Ее подписчики просят, сделай коммерцию на носок. И она реально сделала коммерцию на носок. И я смотрю, мне нравится, то есть идеи, как можно преподнести обычный товар в новом виде, как она его крутит, как она с ним что-то делает, там, поливает водичкой, подвешивает. То есть эти идеи все я, например, некоторые идеи, точнее, из ТикТока беру. И мне интересно. Я, например, в обычной жизни, наверное, бы сама до этого не догадалась, а тут ты у одного посмотрел, у другого что-то посмотрел, скомбинировал, и что-то свое получилось. Зачем придумать велосипед? Да. Когда можно подсмотреть всегда. Да. А вдохновляешься ты в основном в ТикТоке за пределами людьми, да, то есть не местными? Да, не местными. То есть местные там большинство, 99% это трэш. Да. Да. Ну, что... Ну, 99% вообще всего ТикТока это трэш. То есть, когда я сказала, там выжимку делаешь, подписываешься только на тех, кто тебе нужен. Это люди, которые креативные, у них есть какие-то крутые идеи, которыми они делятся бесплатно, причем ты просто берешь, учишься, почему бы нет. YouTube и ТикТок. Просто ТикТок, в YouTube ты находишь то, что тебе нужно конкретно, а в ТикТоке тебе попадается что-то необычное, чтобы ты, например, никогда не загуглил. То есть, чтобы ты никогда не искал. Такой видишь, о, прикольно, надо попробовать. Ну, мне ТикТок просто тащил все, что в геолокации попадало для меня. Я так посмотрела, сказала, так, нет, пока не надо. Но дети уже такие, там, ТикТок, лайки, там, мои, там, я тоже, дети, пока рано. Ну да, кто как использует. То есть кому-то, да, я не знаю, там... тонну нефти, они, не знаю, что с ним, подожгут, чтобы посмотреть на прекрасный огонь, а кто-то это переработает и сделает из этого бизнес. Тут также ты смотришь, либо ты потребляешь просто так, либо же ты что-то из этого берешь для себя и интегрируешь в свою деятельность, и все. Я пересмотрю свои интересы. А я Свое нет. мнение нет. в ТикТоке. Выключи Посмотрю, может просто быть. уведомления, и все, у меня везде уведомления выключены. Я иногда даже на Фаруху выключаю уведомления. Утомил, да, рабовладелец? А меня рабовладельцем просто недавно назвала. Да? За что?
что мучаю ее и на съемки заставляю ходить. Я, наконец-то взяла отпуск, который год. Я его ждала, потому что думала, поеду к родителям на Новый год, в итоге не получается вот никак. Ну, думаю, ладно, посижу здесь, в Душанбе. В итоге я беру отпуск, я начинаю болеть. И Фарух, у нас осталась Азиза. Да, у нас там герой, там съемка какая-то коммерческая, здесь вот интервью и так далее. Фарух. Начинаю. Ну, как бы за дедлайнами нужно же как-то, да. Кому-то нужно за этим следить. Да, поэтому мне очень он молодец, потому что кто-то из нас должен кого-то иногда тянуть. Если оба обленимся, то так и будем, наверное. Давай следующий. Фарух тут обмолвился про коммерческое, и мне же нельзя спросить про монетизацию, потому что ему от этого вопроса тошнит. Да, этот вопрос всех интересует. Мы занимаемся коммерческими роликами также, заказами, фотосетами и так далее, но это не является для нас приоритетом, плюс мы немножко выборочно к этому относимся, поскольку, как и говорилось, у каждого есть своя работа, и не всегда есть время для того, чтобы заниматься этим, либо же, просто от специфики заказа отталкиваемся, то есть насколько это интересно нам, какой мы можем внести туда, в смысле, элемент творчества, либо эстетики, либо креатива и так далее. Это ролики или фотосеты? Да? Ролики плюс фотосеты, либо же отдельно ролики, отдельно фотосеты. Супер. Ты юрист вообще? Да, закончила юридически. И как-то так странно оказалось с камерой. Я с 8 класса мечтала стать адвокатом, именно вот прям адвокатом. Это, наверное, повлиял урок «Основы государства и права», где у нас вела Зинаида Ивановна, если я не ошибаюсь, по отчеству. Ее уроки, они просто для меня стали чем-то таким, чем я захотела заниматься. То есть государство, право и все это на меня повлияло. Я думаю, все, я вырасту и буду адвокатом, буду защищать людей и заниматься юриспруденцией. Я шла к этому с 8 по 11 класс, то есть я потом в 11 классе, помню, я занималась, подготавливалась к университету, я вообще не спала, потому что многие говорили, что я не поступлю без денег, я не поступлю на бюджет, да лучше дайте деньги, взятки там и все такое. В итоге я поступаю с одним из самых высоких баллов, просто это... Родители, во-первых, рады, во-вторых, я сама рада. То есть я пришла к тому, что я хотела очень долго. Я начинаю учиться на юриста. 1 курс, 2 курс, 3 курс. И что-то я понимаю, что, стану я... Уже я не стала думать, что я буду адвокатом, потому что я увидела, как у нас работают адвокаты в стране. Я думала, ладно, просто правоведом, да, получается. И вот на 3-4 курсе думаю, что-то это нужно, я не знаю, тут или слишком много работать придется, чтобы прям достичь какого-то определенного высшего уровня, либо же меня просто посадят. То есть я уже об этом понимала сколько мне тогда лет было, когда я заканчивала университет, наверное, 18-19 лет. То есть я очень рано поступила в 16 и рано закончила бакалавриат. И уже тогда я знала, что это, так как хочу работать я, это будет опасно, скорее всего. И параллельно, когда я училась, я подрабатывала, то есть у меня была камера, которую подарили мне родители, я делала фотографии. Ой, мне сейчас стыдно. Эти первые заказы, которые я делала, да, наверное, они платные были даже? Да, были платные. То есть я преподавала английский детям и фотографировала. Получается, вот с университета я не нуждалась в родительских деньгах. И фотографируя, я поняла, что что-то мне то есть у меня с детства вообще есть увлечение к творчеству, я рисовала, всегда что-то руками делала, получается, тут у меня фотоаппарат более профессиональный, я стала изучать Photoshop, Lightroom, а вот когда уже закончила университет, это долгая такая история, съездила в Россию к родителям, вернулась сюда обратно, сейчас я живу здесь одна, поработала в маркетинге, и все время, когда работала в маркетинге, смотрела, как работает мой коллега в Premiere, то есть для меня вот этот Adobe Premiere был что-то такое, вау, слишком сложное, и я думаю, как он режет, как он склеивает, он делал коммерческие ролики. Я говорю, мол, научите туда-сюда. Он такой, ты смотри, да, я буду показывать, делай, учись. Я такая, хорошо, но работодатель, у которого я работала, не позволял, конечно же, потому что у меня другая обязанность была. В итоге я вижу объявление в интернете, Пражский гражданский центр, они 2-й видеоквест проводили, видеошколу, точнее, в Алмате. Я подаю, прохожу обучение, приезжаю вся такая вдохновленная, кэпшн-видео на мобильный телефон, и не нужна камера, ничего не нужно, просто берешь и снимаешь. Увольняюсь с работы в ту же неделю и начинаю, развиваться в этом направлении. То есть я стала делать сначала видео на телефон, потом 2 видео сделала,
Потом сняла документальный фильм про Джуги, про девушку-цыганку в рамках My Vision. Это школа Анисы Сабири была там несколько недель. Вот я подала со своей идеей, идея прошла, они дали грант, я сняла фильм. Тоже первый раз с чужой камерой, и после этого прошла стажировку, длинная история. В настоящее время приехала и стала работать в этой сфере. Вот. Все. Ну, супер, совсем нет. 20 минут подкаста уйдет на историю Тахмины и ее жизни. Я так не сидел. Почему я стала Супер, заниматься да, видео? Почему? Как человек, просто юрист. Но это оказался... мне очень-очень помогает. То есть мое образование, я рада, что я получила именно это образование, потому что, ну, во-первых, это была моя мечта. Я осуществила ее. Если бы я поступила на журналиста либо на что-то другое, наверное, я бы не стала работать в сфере журналистики, я бы подумала, да, мне 4 лет и достаточно было, давай теперь что-нибудь там другое. И, наверное, все равно бы занималась бы видео. Это шикарный пример, потому что все журналисты думают, что надо иметь обязательно специальное журналистское образование, чтобы быть хорошим журналистом и медийщиком. Вообще не надо. Это 4 года просто, это зря потерянное Конечно, время. Я по себе сужу. Лучше бы я пошла на экономиста и получила бы экономическое образование, была бы экономическим обозревателем. Есть некоторые люди, которые говорят, Тахмина Хакимова, так она же юрист, как она вообще в журналистике оказалась с таким зрением? Она еще и видео снимает. Ну, Фарук-то у нас дизайнер профессиональный. Да, но у нас, художник. кстати, по проекту тоже в итоге так получилось, что я иду по стороне журналистки, поскольку интервью в итоге беру я, и текст весь пишу тоже, так что мне пришлось тоже немножко вникать в эту всю тему. Вот. Но как бы мы не делаем как бы это прям вот по азам какой-то журналистики, вот как чувствуем, так и пишем, как бы в принципе. То есть стараемся, конечно. Да. Я бы чуть-чуть их, может, подредактировать. Шучу, конечно. Вот. Ну да, интересно тоже брать как бы интервью по ходу дела, по ходу съемок, таким чувствуешь себя дудем таким местным. В принципе, чем ты занимаешься помимо своего хобби? Ты же дизайнер профессиональный, работаешь как дизайнер, рисуешь. Да, занимаюсь рекламой, преподаю еще, получается графический дизайн, рисую для себя, беру какие-то фриланс-заказы. Ну, я вот, например, кайфовала всегда от инфографики, которую ты прорисовывал. Спасибо. Причем у меня до сих пор где-то сохраненная инфографика о поставках сжиженного газа в Таджикистан. Да, это одна из самых крутейших она была. Она была круто нарисована, просто прям все. Да, это был хороший опыт, мне нравился, поскольку раньше я не очень любил прям цифры, но потом именно, когда я понял, что можно связывать визуальную часть плюс какие-то данные, появился азарт как-то отражать так людям данные, чтобы им было понятно и при этом было приятно смотреть. Ты же получаешь просто цифры, текст задания, инфографики. И для меня получается какой-то челлендж именно отразить вот эти сложные цифры так, чтобы было понятно и всем, кто вот посмотрит. Поскольку, как вы поняли, я сам не люблю сложные вещи. Да. Вот. Поэтому и для меня было именно вызовом показывать людям данные так, чтобы они не особо заморачивались, но при этом понимали суть, и при этом было смотреть приятно на это все. Супер. Да. Поэтому хороший опыт, мне кажется, мне тоже понравилось. А не продолжаешь вообще в этом направлении? Ну, бывает, конечно, но намного реже, чем раньше. Вот. Но я бы не отказался, в принципе, иногда пробовать тоже такое. Спасибо большое. Спасибо, что пришли. Что позвали. Да, я постаралась не повторяться в вопросах. Да, было интересно, мне кажется. Подкаст создан при поддержке представительства Института по освещению войны и мира в Центральной Азии в рамках проекта «Развитие новых медиа и цифровой журналистики». Содержание подкаста может не отображать позицию IWPR. Спасибо.